Друзья, всем привет! Рад приветствовать вас на своем канале. Сегодня небольшое видео для владельцев марки Chevrolet Aveo. Продолжаем добавлять его в свой плейлист на YouTube канале. Поэтому, владельцы, на заметочку себе, я рассказываю свою историю, свой опыт. Ну а вы уже принимаете решение для себя, как вам лучше, так и делайте. Речь сегодня пойдет про вентилятор печки. Такая проблема на данном транспортном средстве — это то, что появляется свист. У кого-то на 40 тысячах, у кого-то раньше, у кого-то позже. Вот, у меня данная проблема появилась тысячах на 70, может быть на 65, легкий свист. Вот, а потом перерос уже вплоть до невыносимого свиста, который доставал меня вот из-под ног пассажирских. Там стоит вентилятор печки. Пробовал его реанимировать, посмотрел в интернете на drive2.ru. Я его разбирал неоднократно, 2 раза его, по-моему, разбирал. Вот, щетки были в нормальном состоянии, подшипники в нормальном, смазывал подшипники, пробовал. Вот, протачивал якорь. Проточка, кстати, это помогла, но ненадолго, буквально километров на 500, и все повторилось опять вновь. Не знаю, в чем на самом деле там проблема, причина, но не стал заморачиваться. Вот, было принято решение купить новый вентилятор. Вот сейчас я вам покажу такую вот сервисную книжечку. Вот смотрим, замена вентилятора была на 76 тысячах, вот 20 года, 11 месяц, 10 число. А вот вентилятор фирмы Лузар. Вот маркировка его. Сейчас домой приду, я вам еще коробку покажу, чтобы вы видели. Вот ребята делают вставочку. Нашел коробку с вентилятора печки. Вот так вот она выглядела и выглядит. Вот данные сайта и сама маркировка, та, которая у меня записана в моем блокноте. Вот это для автомобиля Chevrolet Aveo T300. Вот такой вот. На данный момент, вот смотрим, 14 июля 2021 года, пробег 83 тысячи, то есть 7 тысяч уже наездил, и в принципе можно какой-никакой, но отзыв оставить о данном вентиляторе. Вентилятор никаких проблем не доставил, то есть он работает, все нормально, не скрипит. К покупке рекомендую. Цена данной детальки порядка 35-40 долларов. Вот, то есть оригинал смысла покупать я не вижу, он очень дорогой, и с этим вентилятором вам не нужно будет покупать вот это переходное кольцо. Ну, кто разбирал, знает, о чем это. То есть заводской вентилятор вы когда вырезаете, там у вас он не демонтируется, он не на винтиках, не на болтиках. Его нужно вырезать лезвием, канцелярским ножом. Вы его вырезаете, все, и назад вы его уже не поставите. Для того, чтобы поставить назад родной вентилятор, вам нужно купить еще ремонтное кольцо такое пластиковое. Оно стоит порядка 10-12 долларов. Вот с помощью этого кольца вы можете его поставить обратно на место, как я в принципе и делал. Но при покупке вот лузаровского вентилятора все, кольцо уже вам не понадобится. Там уже это предусмотрено конструкцией. То, что вы покупаете его, вырезали старый, поставили вот этот лузаровский, все. И за данную проблему вы забудете. Давайте вот сейчас включу. Ну, не знаю, смысл есть или нет на камеру передавать звук этого вентилятора. Ну, попробую, может что-то из этого получится. Вот смотрим. Сразу скажу, что данный вентилятор немножко шумней от заводского, ну немножко. В принципе, уже привык к разнице. Эта разница мне дискомфорта не доставляет. Вот смотрим, первая скорость. Немножко совсем легкий шелест. Вторая скорость.
Вот, в принципе, при езде на второй скорости его там при 70-80 км в час его не слышно. Сейчас тишина в машине. Третья скорость. И четвертая. Вот как-то так, ребята. Поэтому какой вентилятор вы увидели, стоит вентилятор печки. К покупке рекомендую. Вот, кому интересно, на заметочку поставили на карандаш. Если такая проблема возникла, можете смело заказывать, ставить, и проблема эта уйдет. По крайней мере, вот на такое время, которое у меня сейчас, дискомфорта не доставляет, работает. Все, всем спасибо за просмотр, хорошего всем настроения, и пока-пока, увидимся в следующих видео.